Но начать я хотел бы с темы, которая родилась здесь, в нашей студии, о чем мы, в общем, не особенно ожидали, но так получилось, и которая взбудоражила страну, обернулась большим скандалом. Это интервью двух девушек, Анны Марии, девочек, которые, певицы, которые были одними из претендентов на поездку на Евровидение, а мама у них заместитель Аксенова, оккупационного, так называемого премьер-министра Крыма. Я хочу, чтобы мы вместе там посмотрели это видео и обсудили его потом. Я вам просто зараз, я від вас хочу почути, що сталося з Кримом. Насправді Крим залишився Кримом, бо там те ж саме море, ті ж самі гори, те ж саме повітря. І от чесно вам скажу, ми приїжджаємо до себе додому. Ви мене тримаєте за ідіота зараз, от мені цікаво. І море лишається морем, гори лишаються горами. Правильно, що сталося з Кримом? З Автономною Республікою Крим, заслуженими артистками якої ви є. Я вам скажу, мені здається, що Україна просто втратила Крим. Що значить втратила? Він відчепився, засох? Ви мені зараз Шуфрича нагадуєте, який розказує про те, що втратила. Що значить втратила? Це наша думка. Я не можу, видатне ваше інтерв'ю, яке ви дали, АТР. Я не можу, знаєте, з одного боку, я вас маю судити як професіонал, ваш професійний виступ. Ви дуже добре співаєте. А з іншого боку, я не знаю, ви кажете, що ви пішли на конкурс, знаючи про всю цю ситуацію. А ви знаєте, що люди, які їдуть на конкурс, вони представляють цілу країну. А вже ж. І вони відповідають за всіх нас. А вже ж ми це знаємо. Як ви можете казати в інтерв'ю, що Крим – це наша батьківщина? Є тільки одна відповідь на це питання. Крим – це Україна. Крим окуповано, Крим анексовано. І в нас йде війна. Все. 3 моменти, які ви маєте визнати. І все. Більш не треба. Наша батьківщина, там щось таке, щось відповідати якось. Джамала, я думаю... Вот такой ответ на простой вопрос для любого украинца дали эти сестры в эфире. У меня такой вопрос для начала. Они специально под дурочек косили? Или вот они так живут, они так действительно думают, что для них в жизни ничего не изменилось, в отличие от, допустим, крымских татар, других украинских патриотов в Крыму? Нет, есть такая категория людей, которые очень применительно, вот это выражение вата населения, да? А есть, которые всю жизнь манипулируют вот этой ватой населения для достижения своих целей. А Панасюк, она не просто зам Аксенова, она очень активный из членов команды, которая, в принципе, участвует и на совести которой вот эти все смерти в Крыму, вот эти все аресты, ужасы, творимые и коллаборантами, и в том числе России, да? И вот тут вот встает очень такой интересный вопрос. Значит, их дети – это дети, а наши дети и дети тех, которые родители, и дети, соотечественники, это, значит, вот то население, которое можно убивать, уничтожать, и ничего за это не будет. Артем, а вы с ней знакомы? Мало того, конечно, знаком. Мало того, поражает то, что, значит, она там очень активно, с особой ненавистью к Украине отрабатывает в свою пользу сегодняшнее присутствие России, да, участвует, как я уже сказал, вот в пролитии этой жестокости и так далее, а дети, как и дети других такого же рода людей, они здесь пользуются всеми успехами, вот этого всего вот лучшего, что есть, да, и вот когда я это слушал, дело ведь не только в них. Дело ведь в тех, кто знает, кто они такие. И не только они, других тоже знают. Да знали про них многие. Понимаете? Да. И вот эта история, она еще и показательна тем, что из-за того, что ряд, кто должен был нести на себе ответственность за столь политическое мероприятие, как Евровидение,
Это политическое мероприятие. Не нужно манипулировать. Ну, там. дурачков из себя строить. Да. И спорт тоже есть аспект выражения лица, достижений твоей страны. Так или иначе это связано. Там человек от страны едет, не от себя, не от своей семьи, там нет. Конечно. И вот тут, поэтому там в залах флаги поднимают, да, поэтому там хлопают, поэтому там говорят, особенно Россия, Россия кричит, да, везде на всех экранах, на всех площадях. Так вот, нужно к ответственности призвать, которые допустили до этой ситуации. Это хорошая идея. Вот